ДЕТОНАТОР ЖИВЛЕНИЕ є КАРТИНКА ГОТОВЫЙ Все, я полетел Люблинская уния мне тут сказали читать Соглашение... Я пока ничего не понимаю, что вы говорите Понимаете, да? Не слышно было? Вы сказали что-то, Люблинская уния. Да. А, а Мне что при это? предложили почитать вот сейчас? Ну, предложили, да, и что? Это ну, я вам парень предложил? Сказал... Нет, нет, я говорю, до вас сейчас беседа была, сорвалась. А, бы, я, я просто сказал. об этом ничего не знаю, поэтому понятное дело, я что я, я ж... о чем вы И не понимаю, поговорить. о чем идет речь. О чем хотите поговорить? А о чем спросите или скажете? Ну я по истории там летописи пытаюсь, в летописях что-нибудь найти интересное по истории Руси. А э, историю Второй мировой войны знаете? Ну так, немножко. Не интересуетесь, да, специально? Ну интересуюсь. Это что же история? А, тоже история. Я просто как-то ближе к современной истории. Ну вот, немножко так более-менее э, хотя бы чуть-чуть адекватно могу. Поговорить по истории. Да, когда Вторая она мировая. закончилась? Вторая что, мировая. Что? Закончилась когда она? Э, под, э, на Линкольне Миссури подписала Япония капитуляцию. Урок мира 1 сентября. 1 сентября? Третьего. Третьего. Ну, ничего страшного. Вот. А, кстати, юридически она еще не закончилась. Россия с японцами не подписывала. Ну, Советский Союз. Советский, да, Советский Союз не подписывал. Вот. Так что можно воевать еще немножко. Но лучше не надо. Но лучше не надо. Не знаю, это вам решать. Ну, пока, пока не предвидится таких перспектив. Вот. Войны, войны мало кому нравятся. Даже тем, да, ну... кто их начинает. Даже тем, кто их начинает. Ну, конечно. Да, ну. И вам да. э, мало нравится война? Мне да. тоже, да. Тоже, ну да. Закономерно. А да. вы бы как отнеслись, если бы э, ваше правительство приняло решение там где-то повоевать? Как Отрицательно. В отличие от вас. Отрицательно. А если бы оно гибридные войска где-то применило, как бы вы отнеслись? Тоже отрицательно. Ну зеленых человечков там. Зеленых человечков тоже отрицательно, тоже в отличие от вас. А почему в отличие ну, от меня? У вас же радость по поводу зеленых человечков была, ну и сейчас есть у определенной части населения достаточно большой. оправдание. Зеленые, зеленые человечки, которые в Крыму, да, не только самые разные ваши зеленые человечки в российской военной форме, с российскими документами, с деньгами российскими, с оружием российским. И, так сказать, и это не мы. Нас там нет. Такие, их там нет. А их у вас их там нет и в российской горы, военной форме. Американское оружие. И что, значит, вы что, американцы, что ли, или что? Так у нас же нет совокупности этих... Чего? Этих признаков. Ну, вот наши, допустим, брали убитых э, паспорта там американские. Да ну. Да. Да. В Бахмуте. В Бахмуте. Ну, верю. верю. Ну да. Верю. верю. Ну в наемнике же есть? Есть оттуда. А в России есть наемники. Да, он, нет, с вашей стороны. Сегодня. С нашей стороны. У вас же есть интернациональный регион. Чего? Ну. А в Бахмуте был интернациональный на Интернациональный регион. А, наемники там были. Они вообще по всему фронту есть, не только в Бахмуте. Не, вы конкретно про Бахмут говорили. В Бахмуте был интернациональный легион? Я про иностранцев говорю. Где конкретно был интернациональный легион? Не, вы говорили, что есть. в Бахмуте были захвачены на трупах, были обнаружены американские паспорта. Да, была фотография лежащего в руинах. Отстреливался до последнего. Угу. Вот. Это факт. Верю, что факт. Верю, что вы его проверили. Ну и на видосах ваших тоже. Бравые бойцы там с флагами западными. Они в окопах сидят. Пули свистят. Все это. Или точно, точно, точно. С английской речью, да. Точно с английской. Ну а речью, по поводу да. ваших, допустим, зеленых гибридных сил. 1995 год. Нет, mm -hmm. ничего не напоминает. Э, в украинской военной форме. С украинскими документами. Какая разница, какая них с украинским форма? оружием. Какая разница, какая она на них форма. Украинские гибридные силы. Это государство, вот Украина. Вы сейчас сидите Их туда заслало в 1995 году. Ну зачем вы лжете? Надо Что тоньше вы... как-то вам работать. Это а то как-то начинаешь было. сравнивать. Фамилия такая если украинца. Корчинич. И то, что я говорю. Сашко Билый. Вот. Были такие? Еще раз? На Сашко территории. Билый? Да, были такие. А в российской военной фо... в украинской военной форме. С в украинским оружием, <звы> которого, с которому вайп, платило... Украинское государство, это украинское Зеленые государство. Его туда да, гибридные силы ваши. Да. И Украина говорила, что укра... кто-то из украинских первых лиц говорил, что форму украинскую можно купить Они в любом супермаркете. Говорить. Говорить? Он снимал очевидно эти самые знаки различия с, э, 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 так сказать, со своей. Я вопрос формы, задал. Со были шпионы. граждане Украины в этом что? году. В девяносто пятом году граждане Украины были в Чечне или нет? Да, конечно были. А, видите? Точно, я же говорю, в украинской вы военной можете форме. какими угодно, гибридными. Гибридными, гибридными. это вы называете Важно гибридными. Важно то, как мы их, как мы их оцениваем. Как вы их оцениваете? Как мы будем на это реагировать? Да. Да, вот об этом вы должны были подумать. Да, так вот, если сравнить то, что вы говорите и то, что я говорю, получается, что это не в вашу пользу. Потому что Сашко mm -hmm. Белый действовал как совершеннейший, так сказать, доброволец, родившийся, кстати, в Пермском крае. Mm -hmm. Сашко Билый. А кого нибудь еще можете назвать? Достаточно. Достаточно одного Сашко Белого. Корчинский. Еще Корчинский. Да-да, mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. Корчинский. Oh, в, Не Чечне. Было такого. в Чечне. В да, Чечне. Корчинский. Mm -hmm. Не было его там. Не, я просто я там, говорят еще и Яценюк был. Я ошибся, да? Был, ну, скажите, мем, ошибся. Такой, был мем такой про Яценюка, что он первого русского, ну, с вами в Чечне, а вот так вот и разговаривать, показывать мерзость вашу, я говорю гадость прямо? вашу, ложь вашу. Скажите, что я ошибся? Да, кого-то еще можете назвать, кроме Сашка Билова? Уроженца Пермского края, я говорю, если я ошибся, Российской скажите, Федерации. Я ошибся. Так что я ошибся или нет? Ну, как это, болтнул, как говорится, mm? мысли из вашего телевизора, а если бы я не знал этого. Вы оправдываете свою мерзость чем угодно, смотрите сейчас. Да? Это кто сидит с усами? Кто с усами сидит? Назовите Корчинский ее. сидит. Корчинский сидит? С чеченцем, да. Патрисович. Че что он там делает? Что он там делает? Э, воевал. А, воевал все. -таки. Да, воевал. А, кстати, а Ладно, за, что? за вранье мы с вами за вранье. Так вы же ошиблись, вы же говорите.